Смотрите, тут есть у нас э, сколько вопросов. 11 в первом пункте, 2 во втором, 2 в третьем, 4 в четвертом и в меньшем тоже есть. То есть э, так, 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 так. Угу. ряд объектов, которые мы будем рассматривать. Плюс у меня есть план работы постельной комиссии на Польше Пивича. 2014 -го года, да, которое мы, между прочим, посмотрите, мы ну, тоже его, да. Плюс еще есть у наших коллег э, голоса там дополнение, способно на, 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 на дозвол на для этих объектов, да? Да. То есть, все, больше ни у кого, никаких вопросов нет. Починаем, да? Не, но... не, мы потом несем про да. да. Давайте с э, плана работ, чтобы сразу это такое официозная да. вещь, я думаю, что там... Да. Он не меняется, да, на момент целом? не меняется? Там что-то. Я думаю, ну, что нет. Вопрос, Если будет, будем трубе. корректировать его. Кто да, да, за, да. за? За принятие плана работы на столе Певрича. На первый да. Да, да. квартал, да? Квартал или Певрича? Певрича. Певрича, все, я Все, в решении не поеду. Так, начинаем с проекта в Риши. Славно известный, Таня, тебе в раз не было? А нет, ты была. Просто у нас там с Михайликом получилось, там по некоторым проектам Виши не дружили, как не разбериха, да? То есть там по поводу... А, да, Василий Иванович не было, я забыл, да, точно. Да, да, так, да. давайте на, на, возвращаемся к Котовского 32, да, 21 школа, будивля мастер. То там, где мы рекомендовали рассмотреть возможность, да, сусонного... Разрешите доложить, я выезжал на проверку, 21 школу общался, и с Панченко встречался с Сергеем Михайловичем, как бы, и все документы смотрел. Да, действительно, там все выводы есть, и УКСА есть выводы, то, что аварийное, и управление образования и Панченко перешел наставить на том, чтобы разбирали. Вопрос стал в чем? О том, что все-таки не разбирать, а попытаться сохранить. Попытаться сохранить это вкладывать деньги. Вкладывать деньги нужно либо бюджетные, которых нет, естественно, которых есть куда вкладывать в другое место, либо инвестиционные, кого-то туда Кого-то туда опустить, э, Константин как Васильевич считает, что туда возможности Вроде. нет, так как он находится на территории школы Вроде. на земле. То есть, ну и действительно, кого там это. Паспортный стол тоже там немножко не рассматривается, не та ситуация. Поэтому у нас, к сожалению, не остается выхода как, только как это с баланса списывать Разобрать. и разбирать. Да. Раз задавал вопрос по поводу фундамента, что будет делать, но все э, Сергей Михайлович ответил, что будет э, разбирать костюм, он ответственный, и говорит, что фундамент будет делать. Я не знаю. Я, честно, мне хочется верить в том, чтобы разобрали, сделали клумбу. Потому что я боюсь, что останется фундамент. Но безопасность детей на первом месте, как по мне. Поэтому надо списывать балансы и давать добро. Тем более, э, Сергей Михайлович, управление образованием, не все за, просят, чтобы это сделали. Есть какие-то предложения? Мы уже его смотрели. давайте на голосование, кто за, чтобы данный проект решения а списать с баланса, да? то есть и проект вынести на, на сессию Сумского Так, по передаче на оперативный облик на баланс управления УКОМ Майна, то коммунальной властности на житловую 24 квадратных метра по Герасима Кондратьева, 142, территория КНС. КНС, да. Это пятая КНС, там все примещения рядом. Рядом. КНС Канається що? А, ну ніче. Бінеться каналізаційна. Насосна станція. Каналізаційна насосна станція. Насосна станція. Це під 242. Ні, вона на верху, де дето боєвий команд. Одна територія боєвого городка, да? І з біля авансу збоку. Якщо ми обличчям стоїмо до обеліскового авансу, то з лівої сторони у нас складало. Сейчас подивити. Ну так що приймаємо, це ж на балансі того, да? Точно так. Еще не принято так про передачу государственные видания так э, или миск светла а самое зимовый световой фонтан да это европейский фонтан вот это освещение по европейскому фонтану ну вот, что-то вопрос. за

Нет, не, просто, нет. Не, не, это не, не, с, не, это не, это не, юрлица, нет. это, как бы ну, город надо Давайте надо, просто надо. мы с вами определили, что когда фирма участник приходит и пытается выйти налогообложение, мы с вами не идем на встречу. Сейчас ситуация другая. это город сумма. Кто на, на, кто за? Рішення прийнято. Так, про згоду на надання так, на прийняття до комунальної власності. так, розподільчого пункту до газопроводу по КАК 14 від об'єднання співашників раду гаїз. Ми це вже Ну, Давайте ще раз на голосування. Или... Ну, а ми рекомендації там писали. Це ваша коллега обращается, депутат. А є ще матеріал? Раду Гайс. Какой пока что у Ну, кто у вас Журба. Журба, да. Вот она там. Головой ну, у журба. Да. Что другого варианта не бывает? Это Федорченко? так? Нет, это не художник, это в свое время еще в 90-х годах строил. А, это старый был? Да, ты не новый? Мог... Да, а, ну да, Тогда старый. давайте, да, там просто, наверное, тогда, если... Я думал, просто кто-то снова уже нет, там устраивал и да, пытается через Ну, не не Ну, давайте тогда, я думаю, что давайте пойдем на встречу тогда. Тут видно. Кто за? Не помню. Решение принято. Так, про на прийняття до комунальної власності незакінчене будівництво, підчистка та заглибення русла <кхухи> річки Сумка від управління капітального будівництва Сумського обласного району. Ми вже це розматрювали. там неізвісно, mm -hmm. що ми приймаємо, так? Да? Вони не знають, що вони передають. Ні, є <кручили> там і можливо. документація, і все. Дуже просив ПУЦ, тому що, якщо ми цього не зробимо, не приймемо до комунальної власності, на следующий день в пройти бюджет пройти бюджет. Вы готовы? да. ну, если, если вы готовы, тогда на голосование. Да. Да. <свят> Все решение принято. Тогда вот <свят> сейчас там да. регулирование, там просто вот эти шибера. Проведение дозвола на приватизацию кимнату гуртожит да, по левая часть, первый, да, четвертый, да, 32. Кто-то ездил, да, с, с, ребят? Ну, его надо. Да, не надо, надо. Это подвесло уже. у нас. Есть его у вас про, про кофе. Ну и... Не, его надо, надо принимать. До конкретного Я конкретного он То Константинский просто -то... не разобрался, поэтому мы же с ним на эту тему переговорили. Нас не пустили на проверку. На прокофе. А куда? Если там частная женскую часть, В женскую часть или в, в общежитие. В левую, Семен, там нету женской, может там есть левая и правая. Да, там есть левая и правая. Есть на левую, есть на Далеко, сейчас лежит. тебе скажи, на камеру, какую сейчас. Есть какие-то предложения? На голосование? Спросили Я думаю, что надо принимать это решение. Ага, я принимаю. На голосование. Кто это, за? Чтобы надать дозвил на приватизацию кино. Є рішення прийнято, так, про 32. Пошли два. Про зарахування до комунальної власності газопроводу та шагових подібних пунктів з метою забезпечення без аварійного та безперебійного постачання населені міста суми. А що мається на увазі? Скільки сюди входить, Василь Іванович? Значить, сюди входить 44 об'єкта. Ну, отут ми можемо пройтися по яким моєму. не Давайте ми його. на позже. Давайте следующий вопрос. Давай. Не да, вопрос 9. Пока этот пропустили. Пытание 9. Да? То же самое. Распределите да. пункты газопроводим да, на перекрестке. А а да, вот, да Вы по... да, по... по... Мы уже голосовали да, по и этому и проводу. По... Давайте по... Да, мы потом на да, голосовании не будем да, обсуждать, кто да, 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 за. Два за, кто Ты утримался? Что? Я утримался. Я утримался. Я не против. против. Я Значит, я ноль за, за. Я просто так Ноль за. Ноль за. Кто утри да. Два, Два. утри против? Против. против. Ну, остальные Против. Решение не принято. про передачу на оперативний облік та баланс управління комбайнату, а саме основних засобів згідно додатку. додатку додаток. Писати? додаток. Питання 9. Десяте? Такі самі. Десяте. Оперативний. У нас список. Який десятий? Додаток там, Василь Іванович. А оперативний додаток. облік. Оперативний <клес> облік. <клес> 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 <клес>

В связи с тем, что на сегодняшний день э, финансовое становище суммы житло очень-очень-очень вызывает вопросы, И сказал, э, э, не будет, не будет, не будет. И Ярослав Валентинович пришел с таким предложением, чтобы э, если они уйдут на банкротство, чтобы вот это все дело... Это серое не мы раз... Мы и, и, да. все, все, 254, вот смотрите, все, машины основные, все. Это а, то, что, что мы, мы в 10 году, спадал, в 11 году. Да, да, да. И, извините, пожалуйста. В 11 году. Повертаем назад. Нет, мы ее забираем себе раз... на баланс. Они и будут корреспонсировать. Своя борьба достигает своей цели. То что мы в 11 году, это мы отдавали, теперь мы повертаем назад, в коммунальный майно. Плюс еще то, что они саккумулировали за процесс да, работы. За да, Нет, я а считаю, что А не что прим... да. не, мы сейчас ну, примем, а они потом будут пользоваться, да, все время опять? Я предлагаю, чтобы они отчисления Чтобы не было такого, что если сейчас пойдут на банкротство, что мы потом это все потеряем. Хто завжди прияти дане майно на баланс управління комунального майна? Оксана проти. Рішення прийнято. надання згоди на зняття з балансу комунальної установи загальноосвітньої школи номер 21 майна, саме будівлі сараю, які розташовані по вулиці Карбушева, 30. Подождите. Да. Что? Да. Тенденция. Что? по что? школам тенденция. Что? Нет, Шо? это не можете... так. Самом... Это пошло Подожди, Это питание. Это мы... уже Карбушева. 30-й. Ну, ну, 30 30 30 ну, так а школа 21 Школа 25. Объясните, 21-я школа. Там здание одно, которое мы списываем. А что было вопрос? Нет, а цена Карбышева. Колысь у него была филия. Первой, четвертый классы занималась. Потом заселили туда учителей. И сейчас уже приватизовано житва. Уже все. А вон учительности висит на балансе в школе. И четыре сараи. А, так это знание просто с Это чисто знание с балансом. это бассейн. Кто за? Решение принято. одноголосно. Так. да?

Документы все есть, страховочка тоже есть. Аренду клопы. Да. Аренду По новой методике. Да, конечно. По новой методике Аренда тут даже где-то есть ли Есть желание поехать в член комиссии проверить? Аренды. Нет. Нету? Не то. Тогда на голосование. Кто за продолжение термина до аренды? Решение принято. Так, Ивченко. О Ю площадь 52,7 квадратных метров, проспект Курский, 133, предразмещение объектов продовольственных товаров, КВИМ, товары предоставленные в Украине, а во дворах возле этого общежития, первый этаж. Там есть справа по Да, есть. Да, это общежитие. Первый этаж? Ну, я знаю, что это будет. по этому, напротив сади. Не, не, не. Это перед рынком поворачиваешь налево, направо. И пошел туда дальше, получается. Там, где напротив садика, вот а где там ТНС, умов до конные все в порядке? Да, у нас Нема его. А может поедем посмотрим. Эксплуатируется, не эксплуатируется. Да. Как коллеги Не ну, выкористовывается да. там да. магазин. Да. Ну, поехали со мной, я на курске всегда Давай, поедем. Мы ну, проверим. Да, отведу, предложите на доступную комиссию. Галинин Хабзон на перевірку. Кто за? Да. Так, идем дальше. раз надання дозволу на поліпшення, да? Давайте сначала вот <свят> эти, которые есть у нас, объекты, да? Просмотрим. Так, благодійний фонд социального захисту инвалидов Социнвест. Федько 7, мы повторно еще до внесения. Да. да. Кто-то ездил, да? Я, ездил на место, смотрел. Ну, мое личное мнение, они не сделают то, что у них будет. Мало пора по рахунку, а дальше же, я да. то то есть, я все же больше. Есть вопросы? Да. Я хотел бы, я ему сказал, что он хочет. Он хочет сделать гипсовую перегородку, там, чтобы отделить типа, компьютерный класс. И туалет. ли. Сейчас находятся. Они находятся, там склад. Мы заехали, стоит мотороллер. Моторики служить, куча гуманитарной помощи, там, ну, квадрата, да? Ну, да. Да. да, поэтому, вот, Василий Иванович, правильно, قال. там паркет, все. То есть, если они планируют что-то, то я хочу подвыться документы, что они планируют. Если не планируют, то лучше не надо и, и затевать это дело, потому что потом их трудно будет оттуда убрать. Давайте переносим. Да, перенести, хай принесуть пока. Не вопрос, надо да. противоанимать. Вы поняли, товарищи? Да, поняли. На голосування, хто за, щоб відкласти розгляд даного питання? Рішення прийнято. Так, спортивний клуб АЛІС сюди надання дозволу на поліпшення 10,3 квадратних метри по вулиці Харківська, 58А, для розміщення громадської. Автоматських... Це був вопрос, що вони брали варіанти, вирішили. Это то, что мы отдавали. три квадрата, Ну, они комната, они говорят, что там невозможно ее использовать без проведения ремонта. Нет, ради бога, только... на голосование. Ну, там такая она есть. Это на два, метра, Кто за? Нет, ну, четыре... Решение принято. выносите. Ну, у меня еще две пропозиции, шановник Николаев то сумма торгбуд кашия 27, 57 квадратов. На полившине? Да? да, на полившине. Дозвольно. Да. А Васильевка. Это а так когда там было да. помещение долго. Да. Да. Оно в аренде, даже. <кх> да, в аренде. И сервис Кто... жепло в улице 140. Кто за? Кашия. Решение принято. Так, так Друге, Герасима Кондратьева, Кирова, ну, Герасима Кондратьева 140. Теж на поліпшені. Герасима Кондратіва 140. Заява. Це дуже... Сервіс житло. То сервіс житло. Дозвіл напроти. Так, все, это закончили, да? так? Так, щодо надання в оренду. Українська православна церква. Чудо на Донябре, жгло примещение, 20 Горького, 2, для действия духовно-прослуженской работы. Сейчас, там у нас возникали вопросы, кто-то ездил вот, проверял, да? А так мы... не знали. А, нет, мы их приглашали, хотели бы не не, не не ситуация была немножко другая, на той комиссии. Значит, вопрос, они же там не что мы поедем проверять. Ну, вот, они, они да? да, там Нет, мы их, для чего не использовать его хотели. Для церковных этих своих <плот> проведения. не я, я извиняюсь, православной церкви Миза, этого не, не знаю, его у него достаточно. Не, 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 вы путаете. Это московская патриархата. Матема... Это я говорю, московского патриархата, вот, да. вот їхнь... эти ну, вот не Это вот, центральный собор, они да, да, ведут духовная, духовная собор. семинария. Духовная семинария, у них ну, для духовно-просветительской работы, по-моему, Бог хватает и, ну, как говорится, там нет проблем ни, ни с чем. Так, на голосование. Хай, хай, Бог простит, хай приходят, рассказывают. не, хай Семен едет. Вопрос да, том, Я вам сразу говорю, а шо, пусть сидят там. Я так понимаю, что цепь про вашу комнату. Нет, там, где вы сидите. Нет, там же ну, неважно, где-то какую-то из них. Да, Будешь да, сидеть, да. пленки проявлять, а будут рядом. Нет, а -да! Я думаю, он обращается в камеру для церкви. Это там, где вы сидите, понимаете?